Ну і до сесії в обласній раді вперше новий склад одеської ради розпочав засідання вчасно. Ну, це було без сутичок та бійок. Одразу депутати перейшли до обговорення порядку денного та власне голосування. Спочатку в роли заступника голови облради ним став представник партії Опозиційна платформа за життя Вадим Шкарівський. Його підтримали 64 депутати. Другим заступником став Олександр Урбанський від партії за майбутнє». За нього проголосували 75 колег. Ну і до слова, бюджет Одеської області на наступний рік складає трохи більше 4,5 мільярдів гривень. Ну і зазначимо минулого року. Бюджет планували в розмірі 5 мільярдів гривень. Втім, у фінансовій складовій це не єдині скорочення. Зокрема, бюджет розвідку на наступний рік запланований у сумі 268 мільйонів, тобто удвічі менше ніж у році поточному. А от бюджет розвідку і це гроші місцевого бюджету, які використовуються для соціально-економічного розвитку та зміцнення матеріально-фінансової бази регіону. Серед статей видатків найбільше фінансування отримає департамент освіти і науки, а також облдержадміністрації. Більше півтора мільярда гривень. Без бюджету розвитку Следующий бюджет развития, я понимаю, что, скорее всего, будет приниматься в феврале или в марте месяце. Там уже будут полностью распределены по тому или иному направлению развития нашей Одесской области. Я действительно сегодня внес предложение, что, может быть, действительно стоит нам всем вместе задуматься и отойти от каких-то действительно строительных работ, там, ремонтных и так дальше. Уделить максимум внимания это здравоохранению в нашей Одесской области, в районах, в селах и в самом городе Одессе. Это тоже немаловажно. Все больше и больше людей заболевает. Все тяжелее и тяжелее становится с пандемией. И я больше чем уверен, что 2021 год нам ничего хорошего не принесет. Поэтому я хотел бы поблагодарить еще раз руководство области в том, что был услышан вот здравый смысл, и мы путем наших сложных переговоров все-таки нашли консенсус. И э, мы придерживались и придерживаемся мнения, что мы готовы работать в конструктивной оппозиции. Да, конечно же, у каждой политических сил есть свои политические направления, но сейчас, особенно когда принимается бюджет, политика должна отходить в сторону, и мы в первую очередь должны думать о благополучии и благосостоянии наших граждан, жителей региона. И вот же зараз с нами на зв'язку Ирина Коваліш, депутатка Одеської обласної ради. Вітаємо вас, Ирина. Здравствуйте. Отже, нарешті цього разу без запізнень, без бійок, без псування меблів розпочалася сесія облради. Одразу проголосували за бюджет. Цього разу він суттєво менше, 4,8 мільярди менше аніж 2020 року, аніж 2019. го На ваш погляд, це пов'язано з реформою децентралізації чи з іншими якимись причинами. Отже, прокоментуйте, будь ласка. Ну, это однозначно связано не столько с вопросами децентрализации, сколько действительно с объективной причиной, которая, которая настигла не только нашу страну, но и полмира. Это, естественно, коронавирус. К сожалению, из-за проблем, связанных с карантином, с введением нескольких серий карантина, у нас существенно недополучение по всем бюджетам и областному, и городскому, и одесскому, я имею в виду, и другим бюджетам местных советов. Поэтому, к сожалению, это связано с тем, что областной бюджет в большей мере наполняют э, наши налогоплательщики, все жители Одесской области, и с этим есть сложности. Пане Ирина, я трошки вточню, а, вот, ковид накрыв не пив, света, весь свет, ну, а весь свит, но это жартома. А про бюджет, про бюджет власне, вы голосовали за него? Да, конечно, я проголосовала фактически за все решения. Нет, за все А стосовно виділення найбільшої суми на освіту, чому саме освіта, а наприклад сфера охорони здоров'я в пріоритеті, смотрите, хто хто не розбирається? Я не знаю, хто коментував саме больші ну вот інформацію о самих больших сумах на. Образование, праве, я думаю, праве. что тот, тот кто, да. наверное, не совсем разбирается в бюджете. Действительно, если смотреть на суто, я кто кажу, цифры, то, конечно же, на образовании может сложиться впечатление, что действительно сумма самая большая. Однако тут зависит от того количества коммунальных учреждений, школ, интернатов и прочей структуры, инфра инфраструктурной, бюджетной, которая есть у нас на базе, которую ведает департамент образования образование областное. Это колоссальная структура. Это одна из самых бюджетно затратных направлений, потому что это зарплаты, учителя, педагоги, преподаватели, инклюзивные центры, которые есть у нас, слава богу, в Одессе и созданы в области. Поэтому это объективная причина. Большая инфраструктура по учреждениям, конечно же, она затратна. А на медицина, к счастью, в этом мы нашли понимание со всеми. Она у нас и в этом году была в приоритете, и на следующий год мы постарались максимально обеспечить, вот на таком старте в начале года, в конце года, наверное, на старте нового года бюджетного, обеспечить всем необходимым, в том числе финансово. Одно из, один из приоритетов, если вы заметили, мы приняли бюджет, и мы приняли только две программы областные, это социальная защита и здравоохранение, потому что считаем, что именно эти два направления будут в приоритете. Особом пристальним вниманням всіх независимо коаліція і жорстка опозиція угу. ну і стосовно і стосовно бюджету розвитку, вже зрозуміло, що цього річ він буде набагато меншим даруйте ніж нас минулого року, але тим не менше, що розвиватиме те, що в, пріоритеті в розвитку зараз. Я со своей стороны скажу, я думаю, что со мной будет солидарна вся фракция партии «Слуга народа», которую я представляю. Мы однозначно поддержим тот план социально-экономического развития, который мы тоже приняли на этой сессии, который разработан областной администрацией во главе с Сергеем Гриневецким. И я считаю, что это как раз-таки тот программный документ, который не ущемляя, поддерживая в первую очередь и социальную сферу, и медицину, сможет остановиться и максимально комплексно решить в условиях действительно существующих существующего финансирования, скромного, но финансирования, те социально-экономические направления, важные, значимые по Воде, нормальному и качественному водоснабжению, электроснабжению, безопасности, в том числе пожарной наших объектов. Мы однозначно должны уделить внимание очень сложным социальным объектам, таких как дома, интернаты, гериатрические центры, которые по сути надо признать достаточно в плачевном состоянии. Они должны быть образцом той нашей заботы, не наносной, а реальной о тех людях, которые не могут себе позволить нормальную жизнь, обычную жизнь. Ізнісредні жителя області, але питання в тому, чи зможуть реально містяни відчути якісь істотні зміни, враховуючи те, що як мій колега і сказав, що бюджет розвитку радикально менший стане. Мы говорим сейчас с вами о бюджете развития Одесской области. Не стоит забывать, что в условиях децентрализации, в условиях жесткой борьбы за достаточно сбалансированный и грамотный бюджет 2021, я имею в виду государственный, когда объединенным громадам все-таки возвращены и в полной мере будут выплачены как раз таки те налоги, на которые, которые позволят им более не менее вольготно и благополучно жить. Мы же отделяем бюджет еще местное и и я думаю, что не стоит забывать о том, что у Одесской области есть еще 11 народных депутатов, которые обязаны выполнять свои обязанности депутатские, взятые на себя. Неважно, прошли они по списку или прошли они самовыдвиженцами. И в хорошем смысле слова лоббировать интересы области на уровне кабинета министров, на уровне участия нашего региона в государственных программах. И тогда мы поймем, это политические лозунги, задача политически пропиарить себя была у У них, когда они шли на вибори, либо сейчас они можуть отплатить избирателю дійсно реальними делами. Так, дійсно дякуємо, пані Ірина. Досить влучний коментар. Що ви підкреслили, що необхідно не забувати про народних депутатів, які повинні ще лобіювати напряму інтереси нашого регіону. Тож дякуємо, що долучилася до нашого ефіру. прокоментували цю ситуацію. Тож ірина Коваліш була з нами, депутатка Одеської обласної ради.